Приступаем к тестированию камина. Леня устанавливает шамотные плиточки. Надо быть с ними аккуратными, потому что одну скололи и пришлось ее перевернуть. Но в принципе все нормально, не видно. В дальнейшем этот камин мы обошьем и облицуем декоративным камнем. Он у нас, видите, двухсторонний. Это будет являться как разделителем комнаты спальни от гостиной. Сейчас вот он уложит, и все будет хорошо видно. Вот смотрите, видите, видно ту стену. Дрова только березовые, можно, конечно, дубовые, но это слишком накладно будет. Елку нельзя, очень коптится. Елку, сосну. Вот, прекрасно все горит, работает. Тепло пошло.